Привет всем моим труженицам и труженикам! И сегодня мы с вами продолжаем строить нашу жилетку. Спинку мы уже с вами построили. Сегодня мы будем ее корректировать, немножко внесем изменения и будем строить полочку. Итак, прежде чем строить полочку, я хочу внести кое-какие дополнения по спинке. А именно, я хочу изменить скос плеча и линию проймы. Для этого я продляю на 3 сантиметра линию плеча. То есть я прикладываю линеечку вот так к линии плеча, к скосу плеча и продляю ее на 3 сантиметра. То есть я сейчас произвольно продлила, и по этой линии я вот так откладываю 3 сантиметра. Вот она моя точка. Ставлю точку Х, например. Да? Ну, чтобы не запутаться, пусть это будет точка Х. От точки Х под прямым углом, то есть я прикладываю именно вот так сантиметровую ленту по линеечке, то есть по этой линии, и под прямым углом вниз я откладываю 1 сантиметр. И пусть это будет точка Х1. Теперь мне нужно вывести точку Х1 плавной линией к линии плеча. То есть я ее вот так плавненько, у меня получается вот здесь небольшой скос. Я сейчас возьму другой фломастер. Вот так получается. У нас получается немного спущенное плечо и немножечко вот такую делаем мы ее плавненькую. Далее точку Х мы должны соединить с точкой Н. Опять же плавной линией, но вот здесь у нас не должно быть острого угла. То есть мы не должны ее выводить вот сюда, да? А вот так вот с точкой Н плавненько, я сейчас опять же уже могу прорисовать. Ну, пунктиром пока рисую. Потом выделим. Значит, вот она наша линия. То есть вот эта проймочка у нас уже будет по спинке. Итак, со спинкой мы с вами закончили. Кстати, вот эти линии мы можем уже с вами прорисовать окончательно. Линию проймы, скос плеча. Новые линии, да? Запомнили, это буква Х1 точка, то есть. И вот такую плавненькую линию. То есть мы ее вот здесь немножко скосили, а дальше мы идем прямо, да? Как она есть. Итак, можно спинку вырезать, но прежде чем вырезать, нужно скопировать прежнюю нашу спинку, то есть без вот этих изменений, с первыми линиями. Вырезать я советую по внешнему контуру, чтобы вот эта линия, то есть маркированная линия, осталась у нас на выкройке. Во-первых, для контраста, во-вторых, чтобы не забирать ширину, да, чтобы не забирать вот эти нужные миллиметры. Итак, я скопировала спинку для построения полочки. Перенесла кое-какие буквы Г, Б, Е, Н, К. Кстати, буква Н будет меняться, эту точку пока не трогайте. Буква Р, С, Т, У. Ну, я думаю, что они нам не все понадобятся, но большинство из них понадобится. Итак, начинаем с проймы, то есть с линии плеча. Прежде чем приступить к линии плеча, то есть будем менять ее так же, как и по спинке, нам необходимо сделать баланс. Так как в этом изделии у нас не предусмотрена нагрудная выточка, но мы должны куда-то поместить нашу прелесть, нам необходимо сделать баланс на полочке. Что такое раствор нагрудной выточки и как его найти? Раствор нагрудной выточки – это разница между длиной спинки до талии и длиной полочки до талии. Посмотрим на наши мерки. Отнимем длину спинки от длины полочки и получим раствор нагрудной выточки. Мужчин, кстати, это тоже касается, если разница между длиной спинки и длиной полочки более 3 сантиметров. Может быть, кстати, и в обратную сторону, да, то есть длина спинки больше, чем длина полочки. Если есть сутулость, например, тоже можно воспользоваться этим же балансом, только уже на спинке. Итак, все вычислили свою разницу между длиной спинки и длиной полочки. У меня длина полочки 45 сантиметров. Длина спинки 37 сантиметров. Я уже говорила, что фигура у меня нестандартная, и талия слишком высоко, да, то есть короткая спинка. У меня получается 8 сантиметров. 8. Если у вас разница незначительная, то есть от 1 до 3 сантиметров, можно это действие не брать во внимание, то есть пропустить. Построение баланса пропустить. Если разница более 3 сантиметров, тогда делаем следующее.
Снова прибегаем к моим данным. Я уже сказала, мой раствор выточки составляет 8 сантиметров. Нам нужно найти 1/3 от раствора выточки. Значит, 8 сантиметров я делю на 3 равные части. У меня получается 2,6, даже 2,66. Я округляю в меньшую сторону. В большую сторону не надо округлять. Я округляю в меньшую сторону, у меня получается 2,5. Значит, от точки Е вниз я откладываю 2,5, 2,5 сантиметра. Вот она точка. Поставим, назовем эту точку точкой М. Я пока карандашом, да, тоже. Я надеюсь, вам видно. Значит, точку М нам нужно соединить с точкой Б. Прямой линией соединяем. Сразу продляем эту линию. И откладываем вот отсюда от точки М 2 сантиметра. Если по спинке мы откладывали 3 сантиметра, здесь можно отложить 2-2,5. Но мы сейчас это решим. От точки, назовем ее точкой Х2, ну потому что по спинке у нас Х1. Я думаю, чтобы не путаться, эти точки мы назовем так. Значит, от точки Х2, вот так, опять же под прямым углом по отношению к линии плеча, вниз я откладываю 1 сантиметр. И назовем ее точкой Х3, пускай будет. И эту точку Х3 мы плавненько-плавненько, так же как и по спинке, подводим к линии плеча, то есть уже к новой линии плеча. Теперь мы берем спинку, возвращаемся и измеряем линию Х1Б. Вот как она идет у нас плавненько, так мы ее и измеряем. У меня ровно 16 сантиметров. Значит, здесь от точки Б до Х3 должно быть тоже 16 сантиметров. Находим 16 сантиметров, вот она моя точка. И теперь можно вывести эту линию уже фломастером, чтобы вы видели. Далее, смотрите, у нас остается уголочек. Вот линия проймы и линия груди. Вот этот уголочек, я уже не помню, какая-то точка стерла. Значит, от этой точки вверх мы с вами откладываем 4, 5, 6 сантиметров. По спинке было 6, 7, 8, по полочке 4, 5, 6. То есть также зависит от вашего роста. Я беру средний, то есть 5 сантиметров. Вот она моя точка. И это будет N1, потому что N у нас уже есть по спинке. Пусть будет N1. От точки N1 по отношению к вот этой линии проймы под прямым углом я откладываю 1 сантиметр вот сюда. Не видно здесь. Так, запомнили, да? Здесь 1 сантиметр. Отложили. Дальше. От точки К вниз, но тоже под прямым углом по отношению к линии груди. Вот так, наверное, будет понятнее, да? Я откладываю снова 1/3 от нагрудной выточки. То есть у меня это 2,5. Поставлю точку К1. Теперь точку К1 плавно нужно соединить с точкой. Вот здесь у нас что будет? Пускай будет N2, да? Пусть будет N2. Это будет N1, а это будет N2. Значит, точку К1 соединяем с точкой N2 и соединяем с точкой Х3. Напишем, чтобы не забыть. Но, смотрите, начинаем параллельно вот этой линии. То есть мы начинаем с вами проводить линию параллельно вот этой. Дальше плавненько идем вот к этому 1 сантиметру. Точка N3, N2, запуталась уже. И к точке Х3. Так, сейчас прорисую, будет понятно. Тем самым мы с вами получили измененную пройму, углубленную. То есть мы с вами углубили пройму для полочки и сделали баланс. Нам осталось совсем чуть-чуть. За счет того, что мы с вами опустили вот эту линию на 1/3 нагрудной выточки, у нас сократилась высота от линии груди до линии талии, да? Значит, нам нужно спустить вниз линию талии и спустить вниз линию бедер, что я сейчас и сделаю.
Я уже вот так прорисовываю хорошенечко. Спускаем вниз на те же сантиметры, что и здесь. У меня здесь 2,5, значит и здесь 2,5, значит и здесь 2,5. Я по клеточкам, вы можете по линеечке. Так, и, конечно же, линию груди мы тоже с вами прорисовываем, ну, на всякий случай. Линию низа пока не трогаем. Нам нужно довести до ума линию бока, потому что она у нас сейчас изменена, да, потому что, ну, у нас все это пошло, как говорится, прахом. Смотрите, вот эту точку, точку К, мы опускаем прямо вниз, под прямым углом по отношению к линии груди, вниз. То есть у нас уже здесь линия, то есть точка меняется. Я ее продляю вот так, линию груди. Так. Далее, вот эта точка, где у нас была по линии талии буква точка П, она у нас тоже переносится прямо вот так, под прямым углом, да, по отношению этих горизонтальных линий сюда. Ну, напишем буква П1. Это у нас будет К1, это П1. Здесь то же самое. То есть вот она точка. И здесь то же самое по линии бедер. Точка С1 напишем. И соединяем, наверное, вот так мне будет удобнее, соединяем эти линии. Видите, немножко линия меняется. Я сейчас прорисую, чтобы она у меня уже осталась. Чуть-чуть она здесь прям вот меняется по линии талии. А по груди она меняется значительно, практически на сантиметр. Вот так. Ну и эти уже можно прорисовать линии. Так. Теперь смотрите, у нас получается линия бока. Теперь на 2,5 сантиметра, у меня на 2,5 сантиметра, у вас это будет другое число, идет разница по отношению линии бока со спинкой. То есть спинка у меня осталась вот здесь, а полочку я опускаю вот сюда. И у меня получается разница. Что нам нужно сделать? Мы снова берем спинку, я уже за кадром ее положила, потому что она шуршит. И эти 2,5 сантиметра, то есть опять же 1/3 от нагрудной выточки, откладываем по боковой линии от точки Т вверх и от точки У вверх. У меня это 2,5 сантиметра. И просто срезаю от спинки лишние 2,5 сантиметра. Линия бока у нас совпадает. То есть мы можем даже ее промерить. Я на полочке убрала сверху 2,5 сантиметра, на спинке убрала снизу 2,5 сантиметра. В результате у меня линия бока совпадает. И вот эти все линии тоже совпадают, потому что мы их с вами спустили и прорисовали линию бока заново. Убираю пока спинку. Итак, мы сделали баланс по полочке, сделали более мягкое плечо, углубили пройму по полочке, выровняли боковую линию и поставили на место линии груди, талии и бедер. Есть еще кое-какие необходимые изменения по полочке. Это нам нужно углубить горловину обязательно и прибавить вот здесь посерединке полочки, прибавить на застежку. Если вы будете вдруг у вас будет застежка кнопки или пуговицы, в чем я немного сомневаюсь, но все же должна сказать. Значит, к средней линии вот сюда вы прибавляете 3-4 сантиметра. Если у вас будет молния, как и у меня, тогда к этой серединке мы добавляем 2-2,5 сантиметра. Ну, думаю, что для новичков, да еще и для такой плотной ткани из нескольких слоев, лучше побольше, 2,5 сантиметра. Я делаю то же самое, что и вы. Я прибавляю 2,5 сантиметра. Так, я уже тут потерялась в клеточках. Так. И прорисовываем линию вниз, пока карандашиком. Здесь мы можем продлить линию низа до этой планочки. Далее мы должны углубить горловину. Горловину углубляем минимум на 6 сантиметров. Минимум. Отсюда мы проводим прямую линию сюда до конца.
прямую, именно прямую вот сюда. А здесь мы должны плавненько вывести вот сюда к точке Б. Но таким образом, чтобы вот эта линия у нас не была слишком острой. Она, конечно, будет немножечко, но надо постараться, чтобы она была максимально, этот угол был максимально прямой. Ну вот как у меня, да, чуть-чуть буквально вот, незначительно. Все, прорисовываем линию планки, линию серединки полочки, доводим до ума низ, и выкройка наша по полочке, выкройка полочки готова. Выкройка у нас полностью готова. Что касается воротничка или капюшона, мы к этому вернемся чуть позже. Нам необходима полная линия горловины. И я, конечно же, как и прежде, жду ваших вопросов. Ну и на сегодня все.